нашему Кириллу, святейшему патриарху Московскому и всей Руси, и господину нашему высокопреосвященнейшему Павлу, митрополиту Минскому и Ярославскому, патриаршему и экзарху всей Беларуси, с богохранимой хваствою, богохранимей стране нашей, властем воинства и народа ее, отцу-настоятелю, братьям и прихожанам, жертвователям-благоукрасителям святого храма сего, всем всепрестоящим, поющим и молящимся, и всем почтившим праздник сей, подождь, Господи, благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, и сохрани их на много.